Деятельность прокуратуры может быть парализована уже в конце этой недели. 25 апреля вступают в силу некоторые части нового закона, которые касаются создания местных прокуратур на базе районных, структурные изменения в аппарате генпрокуратуры. Новый закон предусматривает также, что прокуратуру лишат функций надзора и следствия. То есть следствий прокуратуры не повинно быть. Частина должна перейти криминальных справ, расследования до Национального бюро расследований, которого нет, не существует. Інша частина, де корупційні складові злочинів, до національного бюро корупційного бюро, яке теж не існує. Тобто, але коли наступить час ікс, 25 квітня сліди не зможуть прокуратури розслідувати справу. Це буде незаконно. Закон приняли осенью предыдущим составом Верховной Рады. Документ получил положительные отзывы Совета Европы и Венецианской комиссии. В Европе вообще обещают реформировать прокуратуру и внедрить новые стандарты еще с середины 90-х. И вот когда время пришло, выяснилось, что І по попередньому генеральному прокурору Віталію Яремі нічого не робилося, фактично нічого не робилося для реального впровадження імплементації цього закону. І зараз нинішня команда і керівництво генеральної прокуратури воно поставлено в ті умови, що вони не встигають все реалізувати, створити місцеві прокуратури, а набрати в місцеві прокуратури нових прокурорів за новою процедурою. Вони не встигають і вони змушені шукати вихід. В тому числі законодавчий вихід на предучій пленарній неділі коаліція іскала не вихід, а крайнього. Прокуратура не хоче, щоб цей законопроект, про прокуратуру вступив в дію. Це для нас буде ганьба і пояснювати. Я потім подивлюсь, хто буде пояснювати, чому він не вступив в дію. А казати буде наступне: це Верховна Рада зробила. Це не президент, це не Кабмін, це не прокуратура, це Верховна Рада. Дякую. Не треба зараз шукати, кого зробити крайнім президента, генпрокурора. чий парламент. Треба виконувати те, що требует від нас життя. Зараз внести зміни, а потім реформувати цей орган до країна. Дякую. Через них мы соберемся и скажем: Ой, слушайте, не успели, давайте еще раз відтермінуємо. Депутаты предлагают отсрочить имплементацию административной части реформы, а прокуратурі блок Петра Порошенко до конца года, а остальные четыре коалиционные фракции на месяц. Что відтермінування на месяц, на два, на три, чи на півроку это незначительное витерминирование. Потому что, ну, с одного боку мы понимаем, что закон можно принять, а нехай он вступает в силу. Почати их реалізувати и потом уже на набитых шишках делать какие-то і и их управлять, вводить изменения до закону. Юристы, в отличие от парламентариев, отсрочек не приветствуют. Ведь закон о прокуратуре – один из фундаментальных касающихся работы не только прокуроров, а и судей и адвокатов. Последним, например, в соответствии с новым законом придется выполнять часть забранных у прокуратуры функций в так называемых центрах бесплатной правовой помощи. Но вот незадача в бюджете расходов на оплату услуг адвокатов в этих самых центрах не предусмотрено. Это при том, что у прокурора в соответствии с новым законом, зарплаты вырастут во имя борьбы с коррупцией. Правда, заинтересованности это со стороны работников прокуратур так и не вызвало. Там с опаской ждут наступления 25 апреля. На камеру комментировать ситуацию боятся. Своеобразный паралич прокуроров на местах старается компенсировать руководство Генеральной прокуратуры. По их словам, новшества потихоньку внедряются. Мы э, расписали приблизительные сроки времени. Это с 20 марта до 20 июля, когда мы э, собираемся реализовать этот процесс. Но так или иначе, последнее слово в сроках реформирования прокуратуры Украины остается Действия все же за Верховной Радой. Вот только хватит ли в коалиции политической воли исправить ситуацию и все-таки выполнить обещание как можно быстрее создать обещанный правоохранительный орган европейского качества, децентрализованный, непредвзятый и без коррупции.